Хочу пару вопросов по ремонту электропривода ручника. Именно по редуктору и по разборке корпуса этого пластикового. Пару роликов посмотрел в интернете, там как бы корпус этот, разбирая, пилят именно вот эту крышку, где у меня замазано, отпиливают. На самом деле ее не надо отпиливать. Я ее нагревал феном таким строительным по кругу, нагревал. Ну такое, оно не полиэтиленное, но типа абонита. Ну такое гараж стало, и оно, получается, разъединилось. Твердкой поддел, вверх эта крышка снялась. А пилить это же потом центрация нарушается при установке. Ну неудобно пилить по-любому. Это я замазал герметиком шовным полиуретановым. Я не помню, садил я там на герметик именно крышку, или я потом замазал поверху. Ну, вот здесь у меня трещина тоже была, через которую попала вода. И начал этот редуктор скрипеть. Ну, там у меня было не снималось с ручника, но правда там если соединить клемму, то оно снимется, а потом как бы, ну, снимаешь клемму и потом присоединяешь ее, и оно уже снимается с ручника. Ну, как бы и это несколько раз было, не снималось, а потом этот скрежет. И я уже решил сюда вникнуть, и оказалось вот эта трещина. Туда влага попала, и редуктор подржавел. Но я его снял и как бы хотел смазать, там доступ смазки как-то проблематично вовнутрь. Я его отмачивал в керосине, бензине, солярке, там тормозной жидкости, и все без толку. Оно скрипело. Если взять, допустим, его в руку, а вот это вал, этот выход в дрель начинаешь крутить, то оно со скрежетом. Ну и потом я попробовал, взял в банку масла, вроде трансмиссионное какое-то или вертенку, налил. И вот так его прямо держал в руке, в левой, а здесь в дрели оно было. И удерживая редуктор, опустил в банку с этим маслом и начал крутить в масле. И оно, наверное, от оборотов какое-то раздражение получилось там внутри. Ну, туда начало как бы засасывать, как я понял, это масло. Потому что пошла, помню, муть. Оттуда все вымыло и перестал скрежетать редуктор. И вот и сейчас я проверял его, крутанул, уже снятый, то ничего, но нормально работает. Ну и так на машине-то оно не скрипело уже. Я проехал почти 100 тысяч километров после этого обслуживания. Это 6 лет. Ну, это я не разбирать ему, потому что нету надобности. Там меня по суппорту именно поршень уже немножко поджало окислами этими алюминиевыми. А так, вот это у меня все нормально работает. Буду ставить так, как есть. Ну вот именно, может кому поможет что-то из моего опыта. Ну, всем всего хорошего.